Оставь меня, окей. Беременна от Святого Духа. Ове, Цезарь. Вообще хочу скорее пойти на тест и узнать, кто ребенок. Суперфильм Селена. Надо сходить. Интересно, это я от беременности, у меня живот поправился, это все уже пошел. Правильно, пей лимон, пью. Пошли всех в попу. Если я всех пошли в попу, моя попа разрастется до необъятных размеров. Разорвет мою попу, если всех туда пошлю. Надо постепенно посылать. Тупню, да, говорю? Короче, час ночи, 36 человек, которые со мной не спят. Боем. Я подальше все пошло. Интересно, мне так быстро все прибегут. Ничего, я скажу, в утваре тоже орется. Дальше все пошло, поболело и прошло. Кто расскажет о любви, в которой прячется тепло? Где обиды, а где боль? Все пройдет само собой. Как на рану сыпать соль, ведь ранила меня стрельбой. Да подальше все пошло, поболело и прошло. Кто расскажет о любви, в которой прячется тепло? Где обиды, а где боль? Все пройдет само собой. Как на рану сыпать соль, ведь ранила меня стрельбой. Впрочем, в эволюцию... А я даже не знаю. Только припев, ребята. Я не знаю куплеты. Надо выучить. Куплет. Ой, я только припев могу петь. А вот сейчас пока куплет не умею. Дальше все прошло, поболело и прошло. Кто расскажет о любви, в которой прячется тепло? Где обиды, а где боль? Все пройдет само собой. Как на рану сыпать соль, ведь ранила меня стрельбой. Ты ранила меня стрельбой. Ты ранила меня. Ты ранила меня стрельбой, ранила меня. Ты ранила меня стрельбой, ты ранила. Ты ранила меня стрельбой, ранила. Так, что еще попоем с вами? Мне просто скучно идти. Я буду читать ваши сообщения и петь. Потому что, really, this is, really, this is скучно. Спасибо, ребята. Зачетная, как ты Катюху укатала, да, я знаю. Я стерла Селена, ну что еще, какого хрена, модные очки, питаясь без глютена, такие, как ты, я ем на завтрак, кружу к обеду, сажу свое авто и еду. Я не феминистка, с зарядом пулей равноправие, просто наплевать на общепринятые правила. Я как вспомню этот батл, я вообще охренела. Сейчас. Я стерва, я Селена, ну что еще, какого хрена, модные очки, питаясь без глютена, таких, как ты, я ем на завтрак, кружу к обеду, сажу свое авто и еду. Я не феминистка, зарядом пулей равноправие, просто наплевать на
общепринятые правила такие. Таких, как ты, я ем на завтрак, кружу к обеду, сажу свое авто и еду. Я не феминистка, заряды буду направлять. Сейчас, секунду. Я стерва, я селена, ну что еще, какого хрена, модные очки, питаюсь без глютена. Такие, как ты, я ем на завтрак, кружу к обеду, сажу свое авто и еду. Я не феминистка, зарядом пули равноправие, просто наплевать на общепринятые правила. Такое сделали меня мои мужчины, вот причина, все под контролем. Дикой лицы, для меня скандал, повод взбодриться. Мои волнующие формы, подряд политиков, на новые реформы. Я устанавливаю нормы. Ну что, пока вы тут не померли со скуки, пора все брать в свои руки. И чего, интересно, сука, ты добилась, когда под Коляна Должанского ложилась? Однажды с проекта он уже слился, повелся на тебя и обратно возвратился. Короче, надо вспомнить этот рэп. Дерьмо, если честно. Я могу лучше просто. А то, что спела, так дерьмо. Но вы же у меня любите меня, и поэтому меня поддерживаете. Спасибо, мои сладкие пупсандры. Я думаю, что скоро мы с вами выйдем на новый уровень. Так, что там у нас? Так, наверное, сейчас будет громко. Песен еще не написанных сколько? Скажи, кукушка, пропой. В городе мне жители на выселках, камнем лежать или гореть звездой, звездой. Солнце мое, взгляни на меня, моя ладонь превратилась в кулак. Привет всем! Если есть порох, дай огня. Вот так. Кто пойдет по следу одинокому? Сильные да смелые голоды сложили в поле, в бою. Мало кто остался в светлой памяти, в трезвом уме, да с твердой рукой в строю, в строю. Солнце мое, взгляни на меня, моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Я здесь по полной. Где же ты теперь, воля вольная? С кем же ты сейчас ласковый рассвет встречаешь? Ответь! Хорошо с тобой, да плохо без тебя. Головы до плечи терпеливые под плеть. Под плеть. Солнце мое, взгляни на меня, моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня.
вот так. Солнце мое, гляди на меня, моя ладонь превратилась в кулак. Если есть порох, дай огня. Вот так. Ребят, я просто не могу орать, поэтому я пою на низах. Я могу петь и выше, но просто сейчас орать и будить соседей, и сорянчики. Я уже спою на низах. Икру ела, в смысле вообще. Интернет, раз. Милашка, спасибо, все маска. ТВ, два. Мобильная связь. Ну, конечно, надо побольше выкладывать видео, где я пою. Ла-ла-ла-ла-ла. Тебе не нравится дым, черт с ним, он убивает слова, кругом голова. Уже разносит молва по дворам, что между нами чувава. А что с тобой говорить, потеряли нить, быть не собой, перестать и дома спать. Нас не изменить на глаз, а сейчас зачем мы давим на тормоз, не на газ? Вопрос извечный, зачем, да почему? Я понемногу с ума, ты не сама. А эти ночи кому теперь кому? Я если встречу, потом передам ему. Хотя бы твой голосом, как говорит хорошо, что я бухой без вина, твоя вина. Теперь узнает страна, ты темна, им донесет обо всем моим волнам. Я помню белые обои, черная посуда, нас в хрущевке двое. То мы откуда, откуда задвигаем шторы, кофеем, плюшки стынут. Объясните теперь нам, актер, почему я на них так взгляну. Давай вот так посидим до утра, не уходи, погоди, мне пора. И если выход один впереди, то почему мы то холод, то жара? Раскладывать по местам я устал и поворачивать спать. Но в этот день ты костовение плавили мою тон. Ты элемент номер пять, не дать не взять, идет финал выиграть. А ты все там же молчишь, я говорю. Минут 15 осталось до утра. Не вызывай, как сомню и слоню. Попробуем все подшить, не ворошить мобильные номера, постирать. А уходить не спросив, нет сил. Давай попробуем заново все собрать. Белые обои, черная посуда, у нас хрущев. Думай, откуда, откуда задвигаем шторы, кофею, плюшки стынут. Объясните первоктору, почему я на ней так вину. Я помню обои, черная посуда, на сущевке двое. Кто мы, откуда, откуда задвигаем шторы, кофе, плюшки, стыны. Объясните теперь, повторы, почему я на ней. Но белые обои, черная посуда, нас в щеке двое. Кто и откуда, откуда задвигаем шторы, раздвигаем свои ноги. Что ты стоишь, смотришь на меня? Что ты стоишь, что того порога? Ладно, как всегда, я люблю исковеркала песню.
потому что мне уже скучно стало ее пить. Так, что там, какие вопросы есть? Покупайте подарки на Яндекс.Маркете со скидкой. Ой, сейчас еще одна высопливая песня, ребята. Здесь покупают подарки. Ребята, сейчас будет как-то такая классная, сопливая песня, которую я обожаю. Я буду петь в это. Офигенно классная песня, спасибо. Ноут или комп у тебя? Не знаю. Что-то непонятное. Погнали. Молчи. Не смотри на меня. Вот тебе небо, в нем много звезд, в нем много звезд, но ни одна не упадет тебе в руку. Мальчик, ты снег, которого не будет. Я докажу, что ты слеп, как и другие люди. Снова придет весна, прилетят другие птицы. Будет ночь нежна, меня ждут другие. Если б не было нас, всего бы этого не было, не было. Перемолчи этот лед, перемолчи этот лед, перекричи, перекричи эту вьюгу. Мальчик, ты снег, которого не будет. Я докажу, что ты снег, как и другие люди. Скоро придет весна, прилетят другие птицы. Будет ночь нежна, меня ждут другие. Ты увидишь, как мёрт момент, а не вечность. Его огни не согреют и не спрячут от стужи. Нет, нет, прости меня, мой мальчик, за эту бесчеловечность. А я прощу, что ты слеп. Но ты мне больше не нужен, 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 больше не нужен мне. Мальчик, ты снег, которого не будет. Я докажу, что ты слеп, как и другие люди. Скоро придет весна, прилетят другие птицы. Будет ночь
нежна, меня ждут другие. Меня ждут другие принцы. Меня ждут другие принцы, принцы. Меня ждут другие принцы. Такая немножечко грустненькая песенка, но спасибо, спасибо. А вечер Селены Майер продолжается, и 16-17 человек на связи, и это рекорд. Кого забеременела? От всех мужиков сразу на планете Земля смешала, как парфюмер. Так мало людей, в смысле мало, 19 человек, собери их в реальной жизни. 22. Мало это, когда один человек, вот это вот реально мало. Я вот не понимаю, Людька, заходит так мало людей. Ну, давайте поговорим. Поговорим об этом. А что отвечать на поводу беременности? Я беременна, все, это факт. 2,5 месяца. Что еще там вам ответить надо? Не знаю, вот я сижу на кухне, воняет из трубы. Такое себе. Угнала тебя, угнала. Ну, члены пизди. Коста... Костахитин. Короче, не могу с ними твое это выговорить. У других людей, кто в доме 2, там у них по 100, по 200 человек. Ничего себе! Сандал дарит частичку солнечной Майи. Только 100%. Вы сиди, блядь, там! Сок. Это сочные яблоко, апельсина, нана. Вкуснейшие фрукты и ничего более. 30 лет продаем сандал. Отвалите от меня своим вопросом. Если я не ответила на чей-то вопрос, это значит, что я не посчитала нужным этот вопрос отвечать, блядь. Что непонятного-то? Ебать, нахуй, блядь. Бесит меня. Съебите, кому не устраивает, сколько у меня человек в эфире, блядь. Реально заебали. Ну и пиздуйте, блядь, туда. Тусите. Хули, блядь. Не нравится, блядь. Не похуй. Сегодня, блядь, вас 20, завтра 150, 500. Мне вообще срать, реально. Косточинчик.
чем, блядь, она поет и не отвечает. Ну, как бы я пою, потому что на все вопросы уже, блядь, сука, ответила, нахуй. Если у меня не пришло уведомление о том, то, что у меня эфир пришел, это ваша проблема, значит, я не подписан. Тогда ебите, блядь, к другим, блядь, не знаю, домовским. Пиздец. Как мало народа, блядь? Че так мало народа, блядь? Тебя, сука, забыла спросить. Блять, я не знаю, просто... Знаете, вот я стараюсь не материться, а стараюсь быть нормальной, знаете, вот, ну, вот реально адекватным человеком. Мне кажется, у меня это никогда. Когда у меня будет 100 человек, у тебя 150 человек. Знаете, вот, типа, знаете, надзорщики, которые ходят, блядь, и смотрят, сколько, блядь, у кого в эфирах человек. Типа, знаете, статисты, блядь. Ебать, блядь, обосраться. Как дельфины, мы уходим в плавание, ища вторую половину, ища стабильность, сильную спину я жгла опять. Так не будем. Как дельфина не пошло, подождите. Я не умею эту песню. Попробуем. Пошла нахуй, блядь, свои нервы сама лечи, тварь. Блядь. Полечи, блядь, свою голову, прежде чем задавать мне вопросы тупые. Как дельфины, мы уходим в плавание. Хуйня, блядь. Надо ее выучить еще. Вот как дельфина надо выучить. Моя игра, она мне принадлежит и таким же, как и я. На-на, когда я рядом с ним, дыр. На-на, на-на, да рядом с ним. Че, гормоны? Мне приснилось небо Лондона. В нем приснился долгий поцелуй. Мы летели вовсе не держа. Кто же из нас первый упадет? Лебезги на Тауэрский мост, но утром, я узнаю утром, ты узнаешь позже, этих снов дороже, ничего им нет. Без таких вот звоночков я же в дверь одиночка, промокнуть, вернусь ночью, не заметить. Все тот же зверь одиночка, я считаю шажочки до последней, до точки побежали летать. Я узнаю утром,
знаешь позже этих снов дороже, ничего и нет. Без таких вот звоночков я же дверь одиночка промок бы свернуть ночью, не заметит никто. Тоже зверь-одиночка, я считаю шашечки до последней даточки, пообещала летать. Я могу, давайте перепоем песню. Могу и круче спеть. Сейчас будет охуенчик. Сейчас охуеют соседы все. Мне приснилось небо Лондона. Лондон, мне приснился долгий поцелуй. Мне приснилось небо Лондона. Сука, сбилась, блядь, сама себя рассмешила, тварь. Сама спела, сама поржала, блин. Вообще просто. Сейчас. Я приснила небо, но там не слышит долгий поцелуй. Мы летели вовсе не держась. Ой, у нас первый его панчок. Реберги на Тауренский мост. О, мяу. О, трам. Ты узнаешь, что он трам. Боже! Ты узнаешь, боже! Этих снял дороже. Ничего и нет. Блядь. Так, Селена, 32 года, соберись. Дзена, значит, поймать. Батарейки, жуки, блядь, заебись. Викила, ага. Сука, мы так не уснём с вами, нихуя, блядь. 24 человека, блядь, не спят, нихуя, блядь, ржут со мной ночью. Так, ладно, всё, сейчас. Все, да? Тоже ржут, блядь, орут. Так, сейчас, ребята, подождите, я собираюсь. С мыслями? Какой у вас месяц? Рамадан, блядь. Я... Сука. Какой у вас месяц? Сейчас. Декабрь. Скоро Новый год, блядь. Где-то в другой вселенной, блядь, месяц. Март, например. Я просто не знаю, извините, пожалуйста. Я понимаю, о чем вопрос, просто немножко заебалась отвечать на него. Константин Тихий, шик. Ты чего? Сейчас, ребят, я спою. Смотри, сейчас 27 человек. Сейчас опять 19 будет, как я начну пить. Так, еще. Воды. Я просто все никак с детства к своему лицу не могу привыкнуть, оно очень странное и смешное, оно у меня самой иногда, я сама прихожу мимо в зеркало и просто без слез не глянешь, просто ржать охота. Доброй ночи, доброй ночи. Доброй ночи, Лена, доброй ночи.
Что делаем? Не спит. Решение мое, блядь. Сейчас. Все, сейчас уже не смешно, окей, сейчас. Здравствуйте, здравствуйте. Все. Прочитай рэпчик. Если вообще ремонт, если вы... Please stand up, please stand up. My name is what? My name is who? Чики-чики-чики. Slim Shady. Так, ладно, все. Мне приснилось небо Лондона. Мне приснился долгий поцелуй. Мы летели вовсе не держась. Кто же из нас первый упадет? В небеске на Тауэрский мост. Утром, утром, я узнаю утром, ты узнаешь позже. Этих снов дороже ничего нет. Без таких вот звоночков я же зверь одиночка. Промокнуть, свернуть ночью не заметит никто. Все тот же зверь одиночка, я считаю шашечки до последней доточки. Помешали летать. Вселенная будет мальчик или девочка. Ребята, я вам сразу все расскажу, пост выставлю, кто у меня будет. Не переживайте, вы все узнаете. Слезы, нервы, любовь и стрелки в кошельке.
Эти, но не мои. И старые зазнобы куришь. Козы пять, мы устали оба. Ты совсем как во сне, совсем как в альбомах. Ты, я рисовала тебя гуашью. Годами долгими. Надежда, спасибо, всем спасибо. Ночами темными, годами долгими, ночами, чами, чами, чами. Спасибо, ребята, за ваши комплименты. Не разбегай. Мы разбегаемся по делам. Земля разбивается пополам. Смотри меня, смотри в меня, останься, прости меня за слабости, за то, что я так странно и отчаянно люблю. Вздох сожаления на губах, зависли не в правильных городах. Звонки телефонные под умом, границы условные, я с тобой. Смотри меня, смотри меня, останься, прости меня за слабости, за то, что я так сильно и отчаянно. По делам земля разбивается пополам. Вздох сожаления на губах,
Лечит меня и плач от того, что знаю. Опять метель и бурится рури-рури-ру. А снова стою одна. Снова курю, мама, снова. А вокруг тишина, а взятая за основу. Сестре показал группа. Новый год! Тролли, всей большой землей у двери встречают нас с тобой. Все идем в ленту. Ребят, сейчас эфир закончится. Подождите, я перезапускаю.